Приветствую всех, всем здравствуйте. 21 марта 2020. Да, и интересный сегодня день, 21 марта. Всем известно, что это день весеннего равноденствия, день равен ночи. Не только. Сегодня день лесов, день леса, день поэзии и что-то там еще. Вот такой сегодня день. Ну, а у меня сейчас где-то минут через 15 заедут родственники. И, съездим на дачу к ним. Заодно немного прокатиться, развеяться. Вот это в Чеховском районе. Все, наверное, конечно, я не поснимаю. Просто, а кое-что, думаю, поснимать удастся. То есть по дороге там кое-что. Приедем там, думаю, что... Может быть, в лесок сходить. Сегодня холодно. Хочу вам сказать, холодно. Сейчас где-то 0. С ветерком. Не очень приятная такая погодка. Прям зябкая. Вот тебе и весна. Так что, что получится, там посмотрим. Так что ждем продолжения. Чехов. Храм Зачатия Анны. Старинный намыленный храм. И источник, да. Анна Зачатийская церковь. А слева через дорогу там источник. Замечательный храм. Красавец, ага. Сейчас так уже не строят. Стремиловский рубеж обороны. Итак, мы уже на границе Московской области. Ехали час, ничего по дороге не поснимал, просто не получилось. Приехали, это за Стремилово сюда, район туда подальше, уже как раз левее туда. Там река Нара. Прогнал все это дело по гарминовскому навигатору. Часочка 1,5-2, наверное, здесь побудем. Сейчас тут они свои дела поделают. А я сейчас думаю, схожу в лесок. Лес здесь справа, калитка есть. Мы здесь начинали все это дело разрабатывать много-много лет назад. Здесь был лес. Ворочали пни, корчевали в 3 обхвата. И много чего еще. Столько сил и трудов здесь хозяевами вложено. За много лет. Я уж не говорю о деньгах, сколько вложено. Все это труд. Все это потом и трудом. Вот сосна. Я помню, сажали ее еще просто веточкой. Столько лет назад. Елка то же самое. Сарай этот. Много-много лет назад я его делал. Этот сарай. Я уж думал, они его разобрали. Нет, стоит. Да. Так, конечно, молодцы. Опять же, за этим нужен постоянный присмотр. С любовью, заботой. Что иначе никак больше нельзя. А сегодня, ненадолго побрызгать тут что-то тут смородину или что-то они тут хотят, сейчас будут разводить. А я сейчас до леса дойду. Время есть, то может быть костерочек пожечь. Это летний, считай, что 2-й. Так что, молодцы, конечно. Я-то здесь давным-давно не был. Изменилось, конечно, очень многое. Молодцы. Опять же говорю, сколько это трудов, заботы. Опять же, это все для себя. Не только для себя, да. Единственное, что
годы идут. Вот. Сейчас чайку еще попью. Ну, тут, в принципе, зимой можно жить. Все греется. Свет есть, интернет есть. Все отлично. Вот. Так что сейчас чайку попьем и схожу в лес, там и продолжим. Да? Как красиво. С любовью. Свой колодец и скважина — это очень хорошо. Именно в таких домах, я думаю, скоро люди будут, вернее, в такие люди будут уезжать. Да и многие так мечтают. Так, ну что, идем в лес. Садоводческое товарищество «Муравей», если точнее, если вам что-то об этом говорит, вот, давала земля от завода АЗЛК. Вот, мы все АЗЛКовцы, как и я. Вот, ну и сродники мои тоже. Вот это было много лет назад. Я к чему? Еще. Здесь сосед, когда только все начиналось, еще этих домов ничего не было, все только начиналось. Еще не было заборов, корчевали пни. Позже сосед, тут у них, который справа, тут поставил срубик небольшой и сделал баню. Вроде мужик такой, ну, нормальный. Он говорит, да мне что, дача, что ли? Он говорит, я, говорит, это, ну вот и лес. Я, говорит, с Москвы вырываюсь, мне, говорит, попариться, отдохнуть, что мне еще надо? Потом привез кучу песка, тут ну, просто тут люди отдыхают, действительно, не на грядках там, нет, а просто чисто для себя, для души, для тела. Итак, вот здесь лесок. Ну что, думаю, на полчасика костерок туда сейчас подальше отойти. Кстати, здесь я как-то снимал, было давно уже, еще я снимал на Pentax А20, был у меня такой. Вот. То есть годы. Вот, на дачах здесь живут, как и на многих. То есть живут круглый год. Кстати сказать, многие специально для этого и строятся. То есть строят как же, ну, к жилому фонду относятся, как-то там вот прописываются. Живи себе, радуйся. Кто-то квартиру в Москве сдает, пусть недорого там или где-то. Вот, вполне хватает на жилье. То есть здесь что, чистый воздух, тишина, покой. Вот. Да, возможно, там какая-то скука. Ну, всегда это можно. Сейчас вот весной начнет народ приезжать. Так что давай сейчас подальше отойдем. Вот такой сейчас весенний лес в Подмосковье. Холодно сегодня. Руки мерзнут. Вот сейчас фотик держу, руки мерзнут. Где-то 0,1, где-то вот так. Дальше тоже там дачи. Проезжали, кстати, интересно, там деревня Першина. Я по навигатору посмотрел. Водоем там, и в нее речушка впадает. Знаете, как называется? Сталинка. Это название такое. Сталинка. Вот. Так, ну ладно. Пойдем сейчас местечко подыщем. Костерок пожгем. Просто возле костерка посидеть. Ну, у меня время есть, в принципе. Вот, сейчас вон туда пойдем. Так, ну и пока идем, отвечу на вопрос моего подписчика. Ой, как не люблю это слово. Друга, да?
спрашивал вчера по крайнему ролику. Говорит, когда в походы-то начнете ходить? Ну, я понимаю, что у меня там на канале многие подписаны только по походной тематике, поездки там. Вся остальная, весь этот мусор, конечно, никому не нужен. Вот, ну, чтобы канал не стоял. А с другой стороны, может, кому-то и это интересно. В общем, отвечаю. В планах на 27-е, на Мачихино, на 3 дня. Вот, хотели раньше, но вот погода. Можно было вот в эти дни махнуть. Но вот тоже не вышло. Там у Андрея Николаевича свои там какие-то проблемки. Вот, так что решили на той неделе. Вот на 3 дня там и потеплее будет. Вот, потому что все-таки это март. Еще земля холодная, еще холодно. Так, ну что. О, дрова. Дрова есть. Сейчас с собой возьмем разжижечку. И где-нибудь вон там вон приткнемся. Пониже вон туда отойти. Отлично. Как будто прямо специально заготовили. Сухенькие. Отлично. Так, ну и пока идем, отвечу на вопрос моего подписчика. Ой, как не люблю это слово. Друга, да? Спрашивал вчера по крайнему ролику. Говорит, когда в походы-то начнете ходить? Ну, я понимаю, что у меня там на канале многие подписаны только по походной тематике, поездки там. Вся остальная, весь этот мусор, конечно, никому не нужен. Вот, ну, чтобы канал не стоял. А с другой стороны, может, кому-то и это интересно. В общем, отвечаю. В планах на 27-е, на Мачихино, на 3 дня. Вот, хотели раньше, но вот погода. Можно было вот в эти дни махнуть. Но вот тоже не вышло. Там у Андрея Николаевича свои там какие-то проблемки. Вот, так что решили на той неделе. Вот на 3 дня там и потеплее будет. Вот, потому что все-таки это март. Еще земля холодная, еще холодно. Так, ну что. О, дрова. Дрова есть. Сейчас с собой возьмем разжижечку. И где-нибудь вон там вон приткнемся. Пониже вон туда отойти. Отлично. Как будто прямо специально заготовили. Сухенькие. Отлично. О, вот и костерок. Красота. Это у меня уже получается поход выходного дня. Или поездка выходного дня, наверное. Так, время 11:30. Ну, думаю, часика-полтора еще здесь побудем. Может быть, 2. О, давно возле костерка не был. С тех пор, как Володя приезжал. Володь, привет. И всем вам, ребят, привет. Можно сказать, с началом туристического сезона. Почему бы и нет? Официально еще не открывали. Это такая тренировочка такая, да? Вот. Володя, когда приезжал, ходили на Быковку. Ну, там тоже бегом. Это перед Новым годом было. Вот так быстро бежит время. Вот такой вот лес нынче в Подмосковье. Хотя лес разный, я 100 раз говорил. Есть такие джунгли, с бензопилой не пролезешь. Вот, да, есть и такой. В основном вот смешанный лес. А дров полно, смотрю, даже дрова не берут. То есть, наверное, этими электрическими обогревателями все пользуются. Хотя тоже невыгодно дровами. Это таскать и все такое. Сижу, греюсь возле костерка. Думаю, туда дальше сейчас пройти. Посмотрим, что. Насчет сока. Идет сок. По крайней мере, у нас там в городе. Потревожили там ветки, когда тянули кабель.
И вот, и прям сок капает с березки. Пройдем сейчас, вот взял ножик с собой. Сейчас вон там с краешку можно пройти будет, чуть-чуть попробовать. Насчет ножика, кто видел, кто нет. По-моему, я видео снимал. Нож для походов. Покупал, что-то рублей за 200, наверное, 200 там с чем-то. Вот, в Судаке брал. Что еще нужно? Какие нахрен там эти тесаки и все в этом роде? Вот что нужно для похода. Что еще надо, блин? Нормальная сталь, вот типа мора. Резиновая. Такая пластика резиновая. Это рукоятка. Ну, по типу мора, короче. Легенький, удобный, нормальный, металл хороший. Что еще надо, блин? Так что... Главное то, что в аэропорту там или где-то на вокзалах, блин, без вопросов. Я уже проносил, вообще даже ни хрена. Он идет как строительный. Вот. Здесь и о оружии никакому холодному речи быть не может. Хотя, да, казалось бы. Вот, ладно, сейчас пройдем. Вон туда пойдем. Сейчас вот так вот низиной здесь пройдем. Вот. Может, где-то здесь. Сейчас еще минут 20 посижу здесь возле костерка. Так хорошо. Город выматывает этот. Москва. Что туда? Ну, только, я же говорю еще раз. В Москве можно только зарабатывать деньги. Что, собственно, все и делают. И для этого и приезжают. Но жить там не рекомендуется. Особенно в этих бетонных уродах, которых сейчас налепили везде. За чумовые деньги. Просто вот сейчас стоит отъехать от Москвы. Вот уже за Подольск. Чуть-чуть здесь в Подольске. То есть цены уже... А дальше так и... Разнятся, конечно, офигенно. Вот, ну... Москва есть Москва, здесь все деньги крутятся, к сожалению. Почему? Да потому что Москва это не Россия. Вот, поэтому сюда вот и эшелоны идут с утра со всех концов области. Все едут в Москву на работу, а вечером домой. А что, такая жизнь, надо как-то выживать. Кстати, сейчас все многие по домам сидят уже с этим коронавирусом. Вот. Ну, на самом деле, конечно, все это мутата. Все это надумано, накручено. Вот. Потом многие этим просто пользуются. Можно просто прикинуть и посмотреть, ради чего все это сделано и придумано. Ну и что? Ну, обычный грипп. Многие просто переболели этим вирусом. Наверняка еще раньше. На ногах, на работе. Так что, вот, посмотрите, я же снимал видео. Все на это уже давным-давно забили. Какие маски, какие хрен там. Ну да, в городе там еще как-то подстраховаться, в метро там как-то еще там этому. А так, тут, наверное, об этом еще никто и не слышал. Вот. Ну ладно. Так, поход наш, еще поход продолжается. Вот. Настроение вроде поднялось, в лесу побыл, лес и природа, матушка, лучший лекарь, конечно. О чем говорить, поэтому. Вот, и попозже сейчас пойдем туда еще по лесу прогуляемся, да будем ворачиваться. Отдельно ставочка для моей знакомой давнишней Светланы Смачихина, у которой там дача, она знает. Светочка, если все будет нормально, планирую на 27-е. Электричка у нас со Столбовой 8:24. Так что встречай. Поедем где-то там, наверное, в предпоследнем или последнем вагоне. Там увидишь. Договорились? Там прикинь по времени. Вот. Так что прогуляемся, познакомимся, все такое. Андрей Николаевич, поедешь, меняю. Вот.
Соскучился я по лесу. Соскучился. Ну что ж, идем туда, побродим там. Не это ли речушка называется Сталинка? В принципе, навигатор есть, но пока он там, сейчас я выключил, пока он там разогреется. Ну, вроде бы это она. И дальше она уходит туда, на Першино. Там какой-то водоем, типа прудика. Так. Переход. Опа, молодцы, тут шест поставили. Да, места интересные. Кстати, я здесь ни разу не был. Елочки, так здорово. О, а это что у нас? Мать-мачеха первая вылезла. Да. Ах ты, матушка весенняя. На солнышке, да? Да. Весне дело идет. Так. Возле речки стоял, так и думал. Чья работа, ребята? Ну, конечно, бобры. Бобры херачили. Ай, молодца. О! Бобры. Вон тут навалили. Вот, вот. Вот. Ихняя работа. Здесь все тоже. А в речке живут, запруды ставят. Так, ну что, глянем сок. Есть или нет. Хотя, в принципе, уже даже можно и не гадать. Наверняка есть. Или вот-вот пойдет. Сейчас чуть-чуть ножиком трону. Да, это весна. Березовый сок. Сладенький. Больно рано для сока. Ну что, снега нет, его и не было практически зимой. Так что весна ранняя. Сейчас мы здесь это дело законопатим, чтобы березка не плакала. Вот. О, идет как хорошо, поглядите. Так что сок есть. Кто сейчас на выходных или в отпусках, которые выгнали из-за этого переполоха. Вот, аккуратненько собираем сок. Это полезно. Вот. Тоже надо с умом. Да, с умом. И посмотрите на ютубе или где-нибудь на это, как правильно собирать березовый сок. Просто от себя. Проще всего рубить не надо ни в коем случае, топор здесь совершенно нахрен не нужен, тем более будет еще хуже. Ручная дрель, коловорот или еще лучше возьмите с собой шуруповерт. Сверлышко миллиметров 5, там 7, 5, 6, можно даже вместо сверла перьевые сверла по дереву. Засверливайте, но вперед делайте марлечку. Вот, марлечку, чтобы не пробежал. Вот. Чуть-чуть с уклоном, если березка, хорошо. Нет, некоторые собирают даже вот так вот. Называется штаны. Сверлят здесь. Вот, вешают между ними, так вдвое быстрее. Набирается очень быстро. Потом сок набрали, просто берете сучок, заточили, чопик забили, все. И вы сока набрали, березка не пострадала, а эта ранка быстро зарастает. Вот самый простой способ. Вот, а это я сейчас тоже законопачу и пойду потихонечку ворачиваться мне вон туда.
Решил пройтись еще повыше. Блин, бобры фигарят, блин. О, ребята, сталинцы, блин, вкалывают на Сталинской речке. Ну, сталинцы натуральные. Как их еще назвать? Смотрите, какая красота. Среднерусская, вот эта вот красота. А сколько этой красоты мы повидали в походах. Просто уходить не хотелось. Были в Сергиепосадском районе, тогда помню. Стояли там туда подальше от Малинников, туда. Вот, какие там красоты. Сейчас все быстро зеленеет. Вот что видно такое, где кустарник уже начинает. Да, лес сейчас со спячки просыпается. Вот, ну ладно, времени 1 час 10 минут. Пойду ворачиваться. Ну вот я уже вышел на даче. Никого нет. Ну по домам-то может кто-то есть. Сейчас на выходные, конечно, приезжают. Вот красота, да, что еще надо? Живи, радуйся. Какого хрена? Свет есть, вода есть, дорога есть. Лучше что добрался, на автобус ходит. Кого-нибудь попросил, привезли жрачки. Если пенсия приходит раз там в день или... Ну, можно сказать, скучновато немного, но найти можно. Если заниматься здесь домом там. О, проводик, видите, себе сделали. Оригинально. Вот, вон спутниковые антенны. Так что... Ой, ладно, сейчас чайку попьем. Не знаю, во сколько мы обратно двинем. Время 12:30. Батарейка садится. Что-то у меня фотик, кажется, опять начал шалить. В плане жрать начал батарейки, блин, это вообще. То есть за это вот все время 2. Но батарейки, правда, старые. Вот сейчас, завтра, наверное, послезавтра, опять ветер, приходит фотик с Питера, такой же. Вот, ну, я его по дешевке взял. Это видео снимал. Вот, чистый даже из-за батарейки. Батарейка там новая, нормальная. То есть она даже себя оправдает по цене этой покупки. Вот, ну и фотик сгодится. Ой, ветер такой, блин, холодный. Сегодня день прохладный. Так, ладно, идем пить чай. Всем еще раз приветы. Наверное, и пока. Так, побыли 2,5 часа. Вот так вот быстро пролетело. Вот ворачиваемся домой. Не знаю, может быть, что-то по дороге еще сниму. Ну, наверное, нет. Просто неудобно. Заедем в магазин. Ну, что там еще поснимаешь? Так что, наверное, отсюда. СНТ Муравей. На границе Московской и Калужской областей. Чикский район. Вот. Желаю вам всех благ. Всех дачников с начала сезона. Ну, также и туристов. А сезон официальный мы откроем чуть позже.